Здравствуйте, дорогие друзья, и добро пожаловать на мою кухню, на кухню Nordic Balance, где мы готовим вместе с вами онлайн. Все полезное, вкусное, и все мои рецепты очень просты в приготовлении, и я считаю, они недорогие совершенно. Сегодня мы с вами будем готовить свиные отбивные, но немножечко по-другому, вместе с овощами. Что у меня для этого есть? Значит, у меня есть один перец сладкий, два слайса корня сельдерея, 3 морковки средних, 1 головка брокколи и вот биточки, пожалуйста, у меня их 5 штук, это 400 грамм, 2 луковицы средние, которые тоже понадобятся нам для мяса, и песто. И также у меня масло, такое очень интересное, пикантное масло вместе с чили и с помидорами, которые были высушены под солнцем, как-то оно так называется. Ну что, начинаем? Поехали. Я беру большую форму, все очень быстро и просто, как всегда, и смешиваю все овощи. Брокколи, большими, видите, как я ее порезала кусочками, сельдерей, корень сельдерея, морковку и перчик. Вот так вот. Все это мы сейчас с вами польем этим самым маслом, которое такое пикантное. Его достаточно, так видели, да, там грамм, может быть, 40 было миллилитров, я не знаю. Все на глаз же. Так, я чуть-чуть посолю. У меня сегодня морская такая соль. Так вот. И немножко поперчим, как обычно. Так. И вот. И все, дорогие мои. Сейчас мы это перемешаем все красивенько. И наши овощи уже готовы. Можете это их назвать, я не знаю, как биточки на овощной подушке или там с корнеплодами, как угодно называйте. Вот видите, они все в маслице. Теперь мы сделаем небольшое место для наших биточков. Вы поймете почему. Так, если что, потом подвинем что-нибудь. Вот, видите, я все порезала крупно. И букеты брокколи у меня тоже большие, чтобы оно одновременно прожаривалось, все как бы пропекалось. Так, теперь приступаем к нашему мясу. Значит, я беру кусочек мяса, руки чистые, предупреждаю, и песто. И сейчас мы будем, вы знаете, по-моему, мне нужна будет еще и ложечка. Вот такая вот ложечка, которую мы возьмем для песто. И теперь я каждый кусочек буду мазать вот этим самым песто. Так, видите, обильненько так. Так, поставим с двух сторон. Это песто даст такую пикантность, и песто будет являться как бы маринадом для этого мяска. Так, вот так вот. И теперь я кладу, как бы прокладываю каждый кусочек вот таким крупно порезанным луком, кольцами. Этот самый лук нам тоже даст сочность нашему мясу. Так, второй кусочек у нас идет. Вот. Мы его также промакиваем. И каждый вот так вот, как мы делаем, такой некий рулет. Назовите как угодно, да? Так. Угу. И опять же отправляем луковичку. Прокладываем этот кусочек. Третий у нас точно так же идет. Вслед за первым и за вторым. Вот этот такой а-ля маринад из песто, он, как я уже сказала, даст очень хороший такой пикантный вкус. И еще также он даст мягкость для мяса нашего, для наших биточков. Следующий идет лучок. Так вот. И следующий кусочек. Вот так вот. Духовку я уже включила. Она у нас уже на 200 градусов подогревается. То есть мы сразу же отправим наше мяско в духовку. Так, и следующие 2 кружочка нашего лука. Видите, подвинем немножко овощи, как я говорила, что может быть
придется нам... Сейчас я, пожалуй, так возьму. Вот так вот все это хорошо обмакнем. Все. И отставим. И теперь еще раз все это смажем. Даже с двух сторон получится у нас вот так вот. Вот такая красота. И поставим тоже сюда же, прижмем. Если у вас, к примеру, остался лук, вы можете его также положить сюда. Он крупный, он вот первый кусочек мы так подопрем его. Вот, что у нас получилось. Вы видите, все красиво. Я даже приготовила на всякий случай такие шпажки. То есть, если у вас, к примеру, меньше овощей, то вы можете точно так же взять с помощью этой такой шпажки, проткнуть все кусочки, и у вас получится как бы ровненький такой рулетик. Но нам они не понадобились, потому что у нас и все и так прекрасно смотрится. Так, теперь что мне осталось, друзья? Буквально посолить чуть-чуточку и поперчить само мясо. Знаете, если мясо у вас, если биточки не очень жирные, то можно запросто обернуть это всю прелесть, вот эту прелесть беконом. Опс, я извиняюсь. Вот. И вот такая у нас красота получилась. Смотрите, какие цвета. И все, друзья, у вас ужин готов. Мы сегодня с вами реально я делаю ужин. Вот сейчас мы поставим эту красоту в духовку, и это и будет нашим ужином. Вот. Цветовую гамму немножечко так разбавили. Да? Ну все, теперь я отправляю наше блюдо в духовку. Духовка, как я сказала, уже на 200 градусов разогрета. И духовка у меня тоже новое тяжелое блюдо такое, смотрите. Сейчас мы это все отправляем на 35-45 минут. Потому что овощи должны быть такие, знаете, хрустящими, а мяско должно быть сочным. Если оно перестоит больше в духовке, то оно будет жестковатым. Поэтому отправляем нашу красоту в духовочку. Вот, и ждем 35-40 минут. Ну, дорогие друзья, я надеюсь, вам этот элементарный рецепт понравился. Он очень быстрый, вкусный. Кушайте на здоровье, не поправляйтесь при этом, при всем, не бойтесь еды и заглядывайте на мой канал. Ну, а результат вы увидите совсем скоро. Всех вам благ. С вами была ваша любящая Виктория Вас. До свидания. Пока-пока.